Вот видите, какой силы ветер. Как шатается вот этот лист железный от ветра. Вот оно, мое любимое место. У каждого из нас есть свои любимые места, где каждый человек чувствует мир в душе и покой. Тут тоже накрыли навес, сделали навес от солнца, потому что уже еще месяц и жарко, да, ветрище, конечно, сильнейший.